Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні в нашій студії Володимир Хлібніков, директор комунального підприємства Агентства розвитку міста Кіровоградської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що ви сьогодні з нами. А нашим глядачам я хочу сказати, що говорити ми будемо із Володимиром Валерійовичем про притулок для бездомних собак. Отже, нещодавно відбулася нарада в міській раді, де обговорювали це питання. Це, мабуть, вже чергова нарада, тому що проблема є гострою для Кіровограда. І була озвучена така цифра 7 мільйонів гривень. От стільки буде коштувати побудувати подібний притулок в Кіровограді. Володимир Валерійович. Чому 7 мільйонів? Ну, тобто цифра така доволі е, суттєва. І, до речі, на цій же нараді озвучили цифру в Черкасах. На такий же притулок вистачило півтора мільйона гривень. Чи вивчали досвід, скажімо, тих же Черкас, можливо, інших міст. І що в себе включають оці ці мільйонів гривень? Ви абсолютно праві, ця проблема дуже остра. І вчора дійсно було совіщання підгіди секретаря міської ради э, Волкова. Э, по этой проблеме. Собирались специалисты, ветеринарный врач, представители общественных организаций, заместитель мэра по финансовым вопросам. Меня приглашали как директора агентства развития города, и мы обсуждали эту проблему. Цифра действительно составляет 7 миллионов 227 тысяч. На сегодняшний день, откуда эта цифра? Организации Агропроект был разработан проект создания этого приюта в прошлом году. Значит, там цифры этого приюта, ну, стоимости строительства, вот как раз та, которая была озвучена. По поводу изучения опыта в других городах. Ну, я хочу сказать, что наше агентство этим вопросом занимается относительно недавно. Мы еще не успели изучить опыт других городов. Я могу сказать, что в Польше выделяется гораздо больше деньги на строительство и содержание таких приютов. В Черкасах та цифра, которая была озвучена в полтора миллиона, возможно, возможно, это стоимость подведения коммуникации к земельным участкам. Например, именно эта цифра предусмотрена в проекте для Кировоградского приюта именно полтора миллиона это подведение коммуникации к земельному участку возможно там приют какого-то другого формата я не готов сказать что это за полтора миллиона для Черкас а это номер в чате Досы Черкас конечно же Черкас и Винница это те города в которых приют уже существуют вот конечно мы планируем даже выезды туда посмотреть на месте как это работает как это строилось и ознакомиться с проектом. Но ну, а тот проект, который уже существует э, на сегодняшний день, это вот 7 миллионов 227 тысяч. Угу. Вы сказали, 1,5 миллиона гривен, это на подведение коммуникации да. до территории, которая до речи, уже выделена, да, совершенно гектар, верно. Земли Выделено 1 гектар Земли уже Выделен один гектар земли в районе улицы Генерала Радимцева, ну, практически на выезде из города, там недалеко от э, как ехать на Кривый Риг, да? Да, совершенно верно. А, все остальное, как должен выглядеть этот притулок? То есть это будет крытое помещение, какого типа оно, как будет выглядеть? Это открытый участок земли, на котором будет располагаться 5 строений. Два это вольеры для собак, крытые, 70 вольеров в каждом. И три здания: это административно-бытовой корпус, санитарная лечебница и там котельня, которая будет отапливать этот комплекс. Угу. Предусматривается также утилизатор для умерших животных, если такое произойдет, потому что предполагается собак содержать в течение двух лет. Стерилизуют их, содержат в течение двух лет, потом выпускают в обратном среду обитания. Если какая-то собака заболела или от старости умерла, их надо утилизировать. То есть предусматривается еще утилизатор. Скажите, сколько будет людей работать, еще раз точнее, пожалуйста, и сколько будет коштовать утримание, скажем, на год этого притулка? Я имею в и с харчуванием и с лечением животных, и так далее. Проект предусматривает создание 25 рабочих мест. По поводу, сколько будет стоить содержание этого приюта, сейчас вам никто этого не скажет. Почему? Потому что, когда создавался проект, это не рассчитывалось. Это будет рассчитываться той организацией, тем предприятием, которое будет его содержать. То то, сейчас мы, наит, не знаем, еще под скажем, Совершенно верно. Совершенно Когда будет построен этот приют, он будет передан э, на содержание, возможно, какому-то коммунальному предприятию, возможно, какой-то организации, возможно, это будет э, организация БИМ. Пока не готов сказать, как только это будет сделано, вот уже э, те, кто будут содержать этот прием, они будут рассчитывать, сколько mm -hmm. денег необходимо. Вот, до речи, про громадские организации, э, той же БИМ, как вы назвали, у многих местах, где есть уже притулки, практикуется тесная співпраця с громадскими организациями, взагалі открывается рахунок, куда люди могут пересечь какие-то гроши класти. Такая практика будет в Кировограде, или пока что, снова таки, неизвестно? Вчера это оговаривалось на совещании у Волкова, да, мы планируем это делать, более того. Вчера поднимались такие вопросы и предложения высказывались: создать не один приют для животных, а несколько, потому что этот проект предусматривает создание 140 мест для содержания собак. Возможно, это будет несколько приютов. Какие-то приюты будут на содержание частных фирм, возможно, общественных организаций, возможно, это будет совместное утримание. Поки що не знаємо. Пока ми та поки не знаємо. Да, но ми плануємо з привлікати громадські організації, угу. Володимир Валеріч. Плани добре давно вони вже є в різному вигляді. Є якісь терміни, от коли цей притулок уже реально існуватиме. І до речі, питання фінансування на якому взагалі етапі зараз відбувається все. Я вам можу сказати, що етап строїтельства подрозумівають 8,5 з місяців. То есть этот приют будет создан за 8,5 месяцев при условии финансирования. По поводу финансирования вопрос очень сложный. Мы вчера это обсуждали на совещании. На 2014 год в областной бюджет планируется заложить полтора миллиона на подведение коммуникаций, необходимых для этого приюта. И оставшуюся сумму, там 6 миллионов, планировали ну, заложить в государственный бюджет. Будут выделены эти деньги, не будут, пока сказать этого никто не может. Мы очень на это рассчитываем. Но наше агентство развития города параллельно с этими надеждами да, мы занимаемся поиском источников финансирования этого проекта в других, так скажем, областях. Это фонды, это фонд развития Украины, это иностранные фонды, которые занимаются этой проблемой. Мы направили довольно большое количество писем, в том числе и на английском языке, на вот эти иностранные фонды, на фонды в Украине. И здесь грантовые, может, программы? Совершенно верно. С просьбой откликнуться на этот проект и оказать посильную помощь. Проблема, которая существует на сегодняшний день, это то, с чего мы начали. Довольно высокая стоимость приюта, грантовые программы эти суммы не покроют. К сожалению, вполне возможно, что это будет э, кредит, например, там под какую-то ставку очень низкую, например, 3% годовых. Это условные цифры, я пока называю, uh -huh. потому что конкретики сказать сейчас пока не могу. Возможно, це будет частично гранти, частично кредит, возможно, це будуть деньги заложені в городском бюджеті, в обласному государственном. Ну, Ми зараз над этим роботом можливо, я помиляюсь, але вчора ніби звучала така знов ж таки на цій зустрічі думка, що переглянути цей проект у 7 мільйонів гривень можливо дешевше побудувати притулок. Така задача стоїть. Мы действительно планируем этот проект пересмотреть. Это правда тянет за собой новые расходы. Почему? Потому что этот проект не только обсчитан, он даже прошел экспертизу, угу. то есть это полностью готовый проект которые можно уже завтра начать реализовывать при наличии денег. Для того, чтобы эти цифры уменьшить, возможно, там что-то убрать или что-то заменить, это надо пересчитать весь проект. То есть дополнительные расходы, но, ну, возможно, мы пойдем по этому пути. Проблема очень острая. Проблема очень острая. Вчера на совещании были озвучены цифры пострадавших людей от бродячих собак. Например, по 2012 году это 481 человек. В 2013 году год еще не закончился. А у нас вже 452 пострадавших. Доволі большие цифри по укусам. От этого страдают діти, від этого страдают пожилые люди. Надо цю проблему вирішити і решать, решать всі вместе. Я вам дякую за розмову сьогодні. Якщо у вас будуть новини, то ми знову чекаємо вас в нашій студії. А нашим глядачам я хочу нагадати, що із нами був Володимир Хлібніков, директор комунального підприємства Агентства розвитку міста Кіровоградської міської ради. Тема дня була на каналі Кіровоград. Ще раз дякую. Спасибо.